Всем привет! Вот ремень. Он идет, получается, на ремень дополнительного оборудования или как-то так. Ну, короче, где к к этому генератору идет. Это одна из возможных причин, почему он свистит. Видите? Блеск такой. Камушки попадают сейчас. Сейчас. Вот такие вот они. Вот это вот камушки, получается, они попали в канавки ремня. И это вот одна из возможных причин, почему присутствует характерный писк или свист. Короче, раздражающая тема, когда заводите машину или трогаетесь. Позже покажу, где он стоит. Вот такие вот камушки, в общем. Повыковыривал, даже он булыжник такой один здоровый. Вот в этих канавках ремня. Вот этот ремень. Видно, новый поставили. Но мне поменяли ремень, и там какое-то время прошло. Видать, он был новый, такой покрепче, потом подрастянулся немножко, начал подсвистывать снова. Я заехал до человека, он мне еще раз потянул, сейчас ничего не свистит. Поэтому, если у вас есть такой свист, это возможная причина того, что там попали камушки в те канавки. Если продолжит свистеть, то надо натянуть просто. Ну, там, кто делает машины, знает, что надо натягивать. Все, будьте здоровы.